Привет! Семейная мини-ферма Фазенда – идеальное место для отдыха всей семьей. Здесь можно жить рядом с домашними животными. Пони. Привет! Козами, кроликами и дружелюбными собаками. На территории есть открытый бассейн, детский бассейн, батут и площадка. Привет! Мангал для шашлыка и даже костровая чаша. Можно покататься на моторной лодке или поймать рыбу в речке неподалеку. Привет! Все включенная еда и уютные домики с Wi-Fi. Тишина. Привет! Природа и веселые вечера у костра подарят незабываемые впечатления. Подробнее по ссылке в описании.